Добрий день, шановні гості нашого навчального закладу. Ми раді вітати вас в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Прийміть наші щиро сердечні вітання з Днем Незалежності. Сьогодні факультет громадської безпеки подарує чарівного настрою тепла кожному глядачу. Очки, разорванное небо Разразилось проливным дождем Где б не жил я, где б в жизни не был Вспоминаю я родимый дом Дождик из воспоминаний соткан Старый дом, собака на крыльце Мамин голос с нежной грустной ноткой Добрая улыбка на лице Отдохни, устал видать с дороги Теплый взгляд, морщинок полоса, Светится заботливой тревогой, Мамины красивые глаза. Ты прости, что не приду я скоро, Ты всегда со мной в моей судьбе. Мелкий дождь и радуга соседка Мне напоминают о тебе. жизни рано, а вот сейчас бы убежать в детство, убежал как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны рассказать, вы простите мне разлуку, Время закрутило, занесло Пусть хранят в ваш дом любовь и нежность Они а не из детства моего, детства моего Помолимся за родителей всех живых и небо жителей, И сейчас, когда станет холода И в души свечами согреет. Помолимся за родителей. за нас Я давно Мудрее стал И старше Но ли сейчас Одно постиг Истину постиг Молимся за родителей, за всех живых и небожителей, и в частогда станет холода, Их души без согрей, помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям, помолимся и когда-нибудь помолятся дети за нас, помолимся за всех живых и небожителей и час тогда станет голода, и души свечами согрей, помолимся за родителей ангелам нашим хранителям помолимся и когда нибудь помолятся дети за нас помолимся за родителей ангелам нашим хранителям Помолимся и когда-нибудь помолятся дети за нас Помолимся и когда-нибудь помолятся дети за нас Вся песня присвящается нашим дорогим батькам Мы вас дуже любимо и сумуем Вас співав Андрій Лисенко. А зараз до вашої уваги гумористична сценка про перейменування міліції в поліцію. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Равнясь! Смирно! Поздравляем вас, дорогие полицейские! Юрич, то есть сэр. Сэр. К чему вся эта канитель? Так, что за претензии? У меня есть претензии. Мне дед сказал, если я стану полицаем, то он меня из трофейного маузера застрелит. Ты это... Хватит дню не распускать! Ты же шериф Харькова, или что? Шериф? Паша, оу, шеф, почему у тебя форма такая смешная? Господи, как будто раньше икона стиля была. Ребята, все будет по-другому. Теперь какой-то промах и все, жетон на стол. Понятно? Чего? Из комсомола кого-нибудь выгоняли? Да. Объясни ему. Значит так, да. друг друга теперь называем только напарник. Как-как? Бальными танцами занимались? Да. Объясни. Младшего по званию называем только сынок. Когда на место преступления Приезжает детектив. Кто? Опер. А? Приезжает детектив, обязательно должен идти дождь и играть саксофон. Обязательно. Поняли? Да. А? Приехав на место преступления, вы должны сказать такую фразу. Я так устал от этого головника. Понятно? Да. да. Значит, запоминаем, если на вас движется бандит, встаем в такую стоечку, делая шаг влево, повторяем, оглянутость, второй шаг, схомянутость, третий шаг. Быстрее. Понятно. Да. Шеф, а если остановили пьяного э, водия? Так, это проще. Тихонечко подъезжаем, открываем окно и говорим: шеф, я тоже из органа. Нет, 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 нет. Если я остановил. А, это уже проще. Так, работы у нас будет. Немного. Почему? Почему? Да пока всех бандитов ганстеры переименируют, это будет очень долго. На сцене Луная песня ⁇ Сам Субикраина ⁇ у Канадия, Виктория Демчук. Пропор. На твоей майце канадский клыновое листья У твоих очах видно только одно питание Это твоя земля Не стыдайся, ты Украина Доброта в ее нас не ма Нормальним сином, Світа, я давно хотів спитати, що ти вмієш танцювати? Я займаюся народними танцями. Ти що? Які народні танці? 21 століття на дворі. Треба вміти танцювати сучасні танці, як хлопці з громадської безпеки. встречайте Владислав лукін Дмитрий Булатин і Сергій осипенко О, мій народе, просвятий, і бойовий, і трудовий, талановитий, мій народе, усі серця свої відкрий для віри, правди і свободи. Наш народ може спати спокійно під надійним наглядом наших міліціонерів. Зустрічайте на сцені наші молоді курсанти. Подивилися тут, ми достаємо тут на своїй незалежній землі, через сивий дні просріб, підзвони пливуть, як на крилах несуть журавлі, через сивий дні просріб, підзвони пливуть, Їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати. Є, що берегти днів Донбас, Карпати простори золоті, нам є, що боронити, як прийде грізний час, ми україни, діти, вона годна у нас у своєму краю. У військовій стою, ми курсанти тебе, я і ти. Важко вчитись, з брати, легко буде в бою, хай він буде у жковен завжди. Важко вчитись, з брати, легко буде в бою, хай він буде у болем завжди. Нам є, що захищати Нам є. Чаберти, де кролом баскарбати, простори золоті, нам є, що боронити, як прийде грізний час. Не просто слово, Україна, серця, солов'їна мова, Україна то земля, вкрита стиглим жидом, Україна то Дніпро, повен прай водою, Україна то добро творено тобою, Україна до то серця, сповнені любов'ю. Від щирого серця вітаємо з ним незалежності. Сьогоднішнє дійство додало вам наснаги, оптимізму і впевненості у майбутньому. Провідниками концерту були Світлана Масленникова та Віктор Деркач. До побачення! На все добре!